Ріелтори зло, Ріелторам – окреме місце в пеклі. От як правило, коли вперше у чоловіка відбувається столкновення з ріелторським сообществом? У мене було це, коли я приїхала в Київ так. і шукала житло, щоб орендувати. Все, супер. Зателефонувала по оголошенню. Тут якийсь дядько каже, мені ще 50%. Я така, а от так це працює. А що таке оренда? Это, это, самый низкий класс. Да вы же просто открываете двери, просто открываете квартиры. Ну. За что я маю вам платить? Хай вам платить властник. Отношения, ну, абсолютно хамское отношение. Квартиры сдаются очень быстро. Не сдам этому, сдам другому. Риэлторы зло, Андрей Витальевич. Mm -hmm. Риэлторам окремо место в пекле. Mm -hmm. Це те, що я читаю угу. а, деколи в коментарях, угу. постійно в соціальних мережах, коли угу. натрапляю на пости, навіть моїх знайомих, які там угу. пишуть, що це ну, угу. нашого не угу. треба, сіріелтори. А нещодавно я зустріла взагалі на вулиці знайомого, і він каже, як твої справи? Я кажу: ти знаєш, я з журналістики, бо я раніше угу. працювала журналістом, перейшла в ріелторство, я тепер ріелтор. Він такий. Угу. Тепер ти ця людина, яка бере ні за що гроші. Uh -huh. Я кажу, так, да, тепер це я. І е, мене так, ну, uh -huh. чесно, не сказати, що мене травмує це, тому що до журналістів теж завжди було ставлення таке собі. Але слухайте, ну ріелторів прям ненавидять. Ну, ну, прям більшості ненавидять. Сьогодні дуже б хотілося з вами поговорити, чи це виправдана неївна бо дима без огня, ну. Ну, значит, не просто так ненавидят. Про «нет дыма без огня» это ты сказала точно. Шлейф в профессии неблаговидный, это точно. В том числе, одна из задач, можно назвать ее миссией, которая стоит перед нашей компанией, это изменить отношение к риэлтору. А ну, Во-первых... Если профессия не востребована, она умирает, да? У нас же нет извозчиков, и таксистов уже нет, и таксистов уже нет. Драйвер, чего вы да, думаете? Это, пардон, это а уже. А кто меня привез сюда? Кто привез? Человек, который ехал на работу, попутно завез тебя. Все, это совсем ну, да, другая история. Там, да, вот ну, эта вся уберизация, это уже не профессиональные таксисты. Все, они умерли, извозчики умерли вместе с ну их, да, да, правили, Все, Поэтому если профессия существует, значит она продолжает быть востребованной. И часть э, потребителей это понимает и э, оценивает эту профессию как положительную и нужную. Часть оценивает как вредную э, паразитарное образование на здоровом теле покупателя, как правило, покупателя. Да, почему вообще, на мой взгляд, корни вот этого негатива из опять-таки, исходя в том числе из собственного опыта. Вот как правило, когда впервые у человека происходит столкновение с риэлторским сообществом, вот у тебя, допустим. Коли вперше це пройшло? В якої uh, ситуації? Да. У мене було це, коли я приїхала в Київ так. і шукала житло, щоб орендувати. Все, супер. Зателефонувала по оголошенню, тут якийсь дядько каже, мені ще 50%. Я така, uh -huh. а от так це працює. Uh -huh. Ну, ок, незадоволена, але що ж робити? Те, возмутило? Те, що тебе змотіло? Що треба діти платити? Да. Тому що в трамваї треба покупати білітик, це не подобалось. Мені не сподобалось те, що цього е, мужчинчика, угу. такого враження він справив жахливе, угу. такий якийсь максимально. Ну, то з ним? Да, а, я прийшла да, на об'єкт, там так. був він і хазяйка так, квартири. Так. Е, і вони, видно, що між собою якісь каріша, угу. е, він такий максимально неприємний тип. Угу. Е, е, вона найняла угу. його. Угу. Вона, він представляет ее uh -huh. интересы, uh -huh. він замесне нее відповідає uh -huh. на дзвенки, но плачу ему uh -huh. я. Так понял. Значит. Это еще одна веская причина. То есть, когда у человека, у клиента возникает чувство несправедливости, он так. ощущает, что к нему относятся просто как источнику денег, но услугу при этом оказывают на самом деле другому. Так. То есть, э, ну вот непосредственно существующая в, в Киеве э, традиция, по которой э, в абсолютном большинстве случаев риэлторскую услугу оплачивают покупателю. И э, я даже не могу сказать, что Тренд, когда а, собственник оплачивает услугу риэлтора, а, набирает обороты. Он да, он уже проявляется, особенно это видно на дорогих объектах, на рынке домов. На рынке домов это, это уже практически норма, когда собственник оплачивает услугу риэлтора. Ну, дома это специфический, специфический очень товар, который продается сложнее. Да, то есть первая причина вот несправедливость. То есть почему я должен платить, за что? Вторая причина, которая уже озвучена тобой, что первое столкновение с Риэлторством это аренда. А что такое аренда? Это, это самый низкий класс. Это самый низкий класс компетенций на самом деле. И самый низкий класс сервиса. Квартиры сдаются очень быстро не сдам этому, сдам другому. То есть отношение, ну абсолютно хамское отношение к арендаторам, да, это точно. И поэтому это негатив номер два. Негатив номер три, наверное, один из самых мощных и, скажем так, наверное, являющимся самым основным. То есть есть такое понятие, как текучка в любой профессии. Но а, вот эту текучку непосредственно в риэлторстве я бы разделил на а, две составляющие. Первое это текучка или миграции а, опытных сотрудников, которые либо уходят в другие, скажем так, агентства. Либо что очень редко происходят другие сферы. Эта текучка, ну, у нас она, допустим, очень незначительная. А второй тип текучки это на самом деле такое понятие, как закрепляемость. Вот пришел кандидат, который хочет реализовать себя в недвижимости и проходит обучение и пробует. пробует. Так вот эта текучка в абсолютно любом агентстве недвижимости ну, имеет просто колоссальный процент. Ты очень шкодить репутации компании. Это не компании, это рынку. Да. То есть таких стажеров практически в любой команде ну, минимум 20-30%. Причем эти стажеры э, во многих случаях не определились до конца. То есть они параллельно рассматривают кучу... Ну, то есть они, они не собрались посвятить жизнь этой профессии. Они просто тестируют себя, пробуют, получится, не получится. И Ну, естественно, ведут себя А как дилетанты, какими они по сути и являются. А Б, они во многих случаях не склонны оказывать услугу на высоком уровне, и плюс они просто не умеют ее оказывать еще. И именно с огромным количеством вот этих людей и сталкиваются э -э покупатели. Собственники, орендатори. І, конечно, столкнувшись з таким чоловіком, дитячий, блядь, ему ще заплатити треба, За что? За що, блядь, а где польза? Як з цим боротися? Ну, навряд чи би лікаря допустили до операції такого стажера, який типа, ну, я тестую. Або оператора за камерою, який, ну, як тут кнопка, де нажимається, зараз затестимо. В тому то і діло. Абсолютно різні сроки підготовки. конкретно врач, ну, максимальный срок подготовки, хирург, там, 7 лет. 7 лет человека готовят, прежде чем допустить его к издевательству над конкретным телом. Срок обучения риэлтора, ну, наверное, такого базового обучения, наверное, в самой замороченной компании, это ну, месяц. Это самая замороченная компания. А это такое обучение человек, который считает, что он уже все знает, в каком бы возрасте он не пришел к нам, он уже все знает. И обучение 7 дней он проходит за день, я уже все посмотрел. Ничего нового, я все это и так знаю. Откуда это ты знаешь, непонятно. Заставить его методично обучаться в течение... Месяца, но опять это же все на практике познается. Хирург пока не начнет, ре... просто он вначале режет, скажем так, не совсем живых людей, в том числе. А здесь тестирование ну, на живых покупателях, продавцах и арендаторах происходит. Ну, вот это, наверное, самая главная причина плохой э, репутации вообще э, вот этого всего риэл, риэлторского, э, скажем так, сообщества. До речі, в нашій компанії, що мені дуже сподобалось як ріелтору початківцю є рольові. Так називаються нас. Це дуже класно. Це по суті, це тестування на не зовсім живих людях. Так само це тестування між працівниками. Це дуже цікаво спостерігати, бо це а, прям два працівника імітує розмову клієнт, ріелтор з усіма можливими водними там і всяке таке це. Класно допомагає. Якби так робили всі, можливо, ситуація була б краща. У мене, от, наприклад, ви говорили про те, що несправедливість. Да? Мені це дуже боліло до того, як я стала ріелтором. Зараз дуже модно записувати в соцмережі відео, коли людина телефонує ріелтору по якомусь об'єкту і домахується до нього. І це все викладається в соцмережі, щоб висміяти ріелторів, які вони не тамущі і таке інше. І от я натрапила на відео про несправедливість, за що я маю платити. І ви знаєте, мені стало дуже сумно, бо я розумію, що ну, мені, як ріелтору, нічим крити, а от воно все по суті. Ще тут є квартирка, комісія 50%. Я реально просто тупо сука не розумію. Ну, за що, типу, ви можете мені логічно пояснити? Якщо ріелтор, типу, працює на бізнес-власника, і виходить, що бізнес повинен платити за додаткові послуги, які допомагають, типу, ось розібратися і заробляти на цьому гроші. А виходить, що ця циганська хуйня працює трошки. в обратном направлении как-то. А вы власниця, я правильно понимаю? Нет, я брокер. Это что? Ну, комиссия есть. Какая комиссия, не понял? 50% от стоимости. Власник э, житла, да, платы? Вы платите первый и последний месяц власнику житла и комиссию за услуги мои мне. А за что самое вот оно что? Я коштует. вас соединю с хозяином, я даю рекламу, плачу деньги за это объявление, подбираю клиентов, вкажу на просмотр, показываю квартиру, у меня ключи есть. За мою работу вы платите. Зачекаю, это так сошь работа на власника квартиры, не здаешь? А, Ребят, а если вы знаете, кто работает по-другому, пожалуйста, обращайтесь к другим брокерам. У нас в Киеве все работают так. Марина, что с твоей косциганкой, мне здаешься? Не, я не цыганка, я украинка. Выходит, что вы просто забрали контакты власника я по работе. Я не забрала, работу... ко мне обратился власник, чтобы я помогла ему сдать квартиру. А почему он на платить вам больше? Потому что правила давным-давно уже были придуманы и менять никто их не будет. Так это не правила. Це циганщина, Маріна. Якщо ви надієте брокера, який буде готовий, щоб йому хазяїна платили услуги, я вас поддержу. Ну, таких брокерів нема. Сім тисяч гривень платити. За що на да, непонятно. Питання залишається у повітрі. Понятно, що це просто хайп. Але так воно є. У мене теж такі розмови були. За що я маю вам платити? Хай вам платить власник, ви ж продаєте його квартиру. А я така, ну так устроєн ринок. так все роблять вот смотрите когда мы заходим ты с мужем зашла в бутик смотришь уже уже осень пора пора утепляться и пошла покупать шубу купила шубу намного лучше чем хотел муж возможно. Вас тут обслужував? обслужував? Ви йому заплатили? Ну, ми заплатили за товар, а в товар вшита послуга, ви Совершенно маєте це вірно. на увазі. Совершенно вірно. У мене є на це теж дуже цікаве відео. Я ж кажу, ріелторів зараз. Ну, чому ми про це говоримо сьогодні? Угу. Бо в мене таке відчуття, що зараз просто хайп абосрать угу. ріелтора. Ну, да, От, да, в усіх да, соцмережах. Ну, це просто можливість. Е... От. Точно дивіться, ви прошу, mm -hmm. бо прямо в точку. Чуть-чуть інше відео. Але по чому ці лофери? Доброго дня. Ціна цих хлори, будь ласка, ці лофери? Доброго дня. Ціна цих лоферів 1500 гривень плюс 50% мої послуги. А за що 50% ваші? Ну я взагалі-то, тут сижу, вам розказую, все показую, які ціна, як що, де я працюю тут. Так я взагалі то сам їх знайшов, до вас. Підійшов ви просто тут стояли. Ну якщо не я, ти просто їх не купиш. Навіть то я зараз піду сам, просто їх і куплю. Дорогунчик, боже, меня телофры, у меня сегодня еще три человека, так что давай, мы мне ложи, и горненько придешь и купишь их себе. Так а чого, при, при чем тут? Я пришел просто за кроссовками. Чего я, я тут маю? Бо я и, це... и, и это прекрасный пример. Почему? Ну, Потому смеете? что если бы... Во-первых, от перемены мест слагаемых на самом деле ничего не меняется. Это вроде бы не меняется. Но в эмоциональном плане, если бы мы с вами пришли в магазин, вот, просто в продуктовый, подошли к кассе, и на кассе вдруг узнали, что кассир претендует на 5% хотя бы от стоимости этого товара, ну, первый раз, скорее всего, эту, этот кулек вывалили обратно на эту барную стойку. Первый раз. Ну потом кушать что-то надо. Ну что такие правила, ну такие это просто правила. Какая разница? На мой взгляд, всегда за все заплатит покупатель все равно. И когда, смотрите, просто смотрите, это мое личное мнение опять и ни на что не претендую. Говорит, услугу должен оплачивать собственник. Собственник продает квартиру, у него нет ни копейки денег. Он продает квартиру. Покупатель дает ему то, что он хочет, и собственник оплачивает услугу риэлтора. Из каких денег он оплачивает услугу риэлтора? Вот вопрос. Из каких денег? С тех, что заработал, выдает часть. А кто эти деньги ему принес? Покупатель. Так кто заплатил за услугу риэлтора? Да, но одно дело... Да, покуп, за, від... Заплатив покупатель, собственник просто виступив посередником в передачі цих денег. Ви сказали геніальну і водночас дуже просту річ, що часто наші послуги, які ми плачемо, вшиваються в вартість продукту. То може треба завжди вшивати в вартість квартири цю послугу, щоб не травмувати. Людей, бо от, наприклад, дуже часто я бачу зараз вже як ріелтор оголошення: типу, от об'єкт без комісії пише ріелтор. І я розумію, що він вшив це в ціну. Я, якби була пересічним українцем, я така: блін, клас, я не доплачу, мені подобається це, що без відсотків зверху мені приємно, в мене є відчуття, начебто, мене не обманули. А насправді то оно просто вшито, да? То я уже, я сейчас понимаю. Может, так варто рубить и не будет конфликтов? Так, так э, <свят> и делают большинство. То есть, когда говорят, вот когда звучит фраза, что я за то, чтобы услуга оплачивал тот, кто ее заказывает. Ну, я тоже за это. Ну, я просто э, смотрю чуть-чуть дальше что в оконцовке все равно оплата то произойдет от покупателя. Поэтому ну, чисто с математической точки зрения, ну какая мне разница, как покупателю, как будут распределяться те деньги, которые я заплатил за покупку. Будут они распределяться между одним риэлтором, другим риэлтором, собственниками. Я знаю, что общая стоимость покупки для меня составит сумму X. Другое дело, что большинство покупателей, опять, это четвертая причина, может быть самая веская, почему не любовь, потому что, почему риэлтор зло. Потому что это зло Нацелена на захват моих денег, которые я не хочу платить. Почему не хочу платить? Потому что есть либо опыт, либо иллюзия, что их можно не заплатить. Почему выставляются фильтры, допустим, при поиске недвижимости от собственника? Это для чего? Для того, чтобы не заплатить комиссию риэлтора. Для чего не заплатить? Чтобы купить дешевле. И у многих покупателю вот создается иллюзия что не заплатив комиссию риэлтору которой зло они купили дешевле во Жел... многих случаях это иллюзия очень большая в лучшем случае они купили за те же деньги а во многих случаях они купили дороже Є ще одна біда, яка гуляє по інтернету, і я зараз розумію, чому так відбувається. Знайшов цікаву квартиру, яка здається в оренду за 1100 доларів. Тут ріелтор бере 100% комісії, тобто 1100 доларів зверху. І стало цікаво перевірити взагалі, чи володіє він детальною інформацією по цій квартирі і чи він має достатньо компетенції щодо цього об'єкту. Тож давайте зателефонуємо та задамо нетипові питання по цій квартирі. Друзі, я вам нагадую, що на платформі та в застосунку Джості можна орендувати квартиру без комісії ріелтора yeah. Яна, доброго дня. Yeah. Телефонує з приводу квартири по вулиці Троскавецька за 1100 доларів. Підкажіть, будь ласка, ще актуальний варіант? Так, вона актуальна. А підкажіть, будь ласка, тут вказана комісія 100%, Тобто має заплатити оренду плату 1100 доларів і ще зверху 1100 доларів комісії. Правильно? Так, і зазвичай ще страховий платіж. Зрозумів. А я маю декілька питань по об'єкту. Підкажіть, будь ласка, взагалі, який там тип будинку? Ось потім. Це гляний, панельний, монолітно каркасний Це треба уточнити, бо в мене немає таких. Будинків. А підкажіть, будь ласка, чи знаєте ви рік побудови будинку взагалі? Також ні. А хто є забудовником? Ну, я не маю такої інформації. Вона те, що пише в опиті в нашому оголошенні. А там який тип стін, чи який клас енергоефективності будинку, можливо, знаєте. Ой, також не знаю. Так, а за що я маю платити 1100 доларів комісії, якщо ви не знаєте детальної інформації по об'єкту? Ну, я можу пересувати власниці і уточнити свої питання, якщо мені сприяють. Так, а, давайте, можливо, просто надасте мені контакт власника, я сам у нього запитаю, якщо ви. Не знаєте відповіді на ці питання. Ну, ми так не працюємо, ми не можемо области, напряму контактувати. Ну, ви просто ж не можете мені навіть проконсультувати мене. Я все ж власне вам перетиную. З добре, я тоді пошукаю інші варіанти. Дякую. Наскільки я розумію, це відбувається тому, що є ріелтори, які просто бачать оголошення, його собі забирають. Проплачують рекламу, щоб воно піднялося вверх, і саме на нього потрапили ви пересічні люди. І приймають дзвінки. І, звісно, що нічого не знають про цей об'єкт, тому що він крадений, умовно. Та? Оце ще є така біда. І, можливо, через це теж репутація дуже страждає. Бо ти телефонуєш, розумієш, що ну, він взагалі нічого не знає про це. Ну, потребитель не отримує якісні послуги. В тому числі, чому. Почему этот? Ну, во-первых, это в основном в большинстве случаев это никакой не краденный объект. Просто собственник не хочет ни с кем заключать никакие отношения, так называемые эксклюзивные. У него есть убеждение, чем больше людей продает, тем лучше. Тратит время на какие-то дополнительные просмотры, пока зачем? Ну. Вы видели рекламу? Все, ну рекламируйте все. Вам высылают фотографии. Все. В результате 20 человек рекламируют квартиру, и в, в которой из них в лучшем случае было 2-3 человека. Естественно, ни на один более-менее какой-то точечный вопрос покупателя они не могут ответить. Там, ш, ш, какой вид из окна? Ну, хороший. А что конкретно видно? Откуда я знаю? Мне надо позвонить собственнику. Какие документы хорошие? Что значит хорошие документы? А что вы продаете и с плохими документами квартиру? Можно продать с плохими документами? Какая? Ну, документы какие? Ну, они просто ничего не знают. Вышлите техпа, у меня нет этих паспорта. Когда можно смотреть, что, что происходит за мной? Они просто не знают. Но это происходит потому, что собственник так решил. Ну, дурач, он да. сам себе создал проблему, глубину, которая не осознает. А покупатель получает негатив. И позвонив один раз, нарвавшись на такого, он просто теряет эту квартиру из вида. Просто потому, что пообщался не с тем человеком. Человеком, который ну, как минимум себя не уважает. Если он собрался, включился в соцсоревнования, кто из 20 риэлторов быстрее продаст эту квартиру.